Камбука, камбука, бака-вука. Чалка, камбука, камбука, бака-вука. Таки-таки, чалка. Этот старый сын осла украл моего ферзя. Этот старый сын осла. Этот старый сын осла украл моего ферзя. Не верь ему. Он сам ферзя. Этот потерял. Старый сын осла украл моего ферзя. Ну и что нам теперь делать? Не могу знать, товарищ Сухов. Господин, нам здесь очень нравится, но совершенно не на что присесть. Нужно хотя бы несколько ковров. Этот старый сын осла украл моего ферзя. Не верь ему, он сам ферзя потерял. Ну и что нам теперь делать? Не могу знать, товарищ Сухов. Какая замечательная вещь. Спасибо, господин. Какая замечательная вещь. Спасибо, господин. Господин, теперь у нас есть ковры, но здесь скучно и нечем себя занять. Нет ли у господина большого музыкального ящика с трубой?
какая замечательная вещь. Спасибо, господин. Ну, бывай, Петруха. Дальше ты уж как-нибудь сам разберешься. Может, еще останетесь? А ну, как Абдулла вернется, а он из-за них, сами знаете. Не робей, Петруха. Завтра придет Рахимов и заберет вас отсюда. А я, извини, не могу. Вот в море ополоснусь и прямиком домой отправлюсь.